Всем привет! Приобрел я печку от производственной фирмы Берег. Печка называется Берег Камин. Отличие ее от других печек наличие термостойких стекол по бокам. Ну, соответственно, она и как камин работает. То есть плюсы этой печки от обычной — это наличие дополнительного источника света, ну, соответственно, и, конечно, тепло от нее. Вот. Приобрел я ее месяц назад, ходил в мини-походик с этой печкой, значит, на январские. Вот. Что я могу про нее сказать? Печка мне понравилась, сравнить мне ее не с чем. Эта печка у меня первая. Вот. Довольно-таки не громоздкая, все на себе тащилось. Ну, я тащил ее на волокушах. Вот, плюс рюкзак у меня был. Значит, поставляется она с такой сумкой. Сумка довольно-таки прочная. Молния, как бы нареканий ничего нету. Приятные вот эти как шлифки. То есть могли бы, да, их и не делать. Ну, мелочь, а приятно. Вот. Значит, я ее как в походе в лесу собрал. Вот я ее первый раз вот дома открываю спустя месяц. Значит, ну, что в комплекте? В принципе, все сказано на сайте производителя. Вот. Дополнительные щиты, если там, не дай бог, стекло треснет, сломается, разобьется. Вот, их можно вставлять за место них. Вот. Значит, саму печку немножко покоробило, немножко повело. Вот. Я был к этому готов. В принципе, ничего тут удивительного, потому что сталь здесь относительно тонкая, 0,5 всего лишь. Вот. Если я не ошибаюсь, по-моему, 3 года там гарантия идет от сквозного прогорания. Вот. То есть я считаю, вполне этого хватает, тем более не каждый же день ее топишь. Вот. Хотя я живу сам в частном доме, у меня печка есть, буржуйка. Вот. Я ей топлю периодически. Вот. Ну а этой хватает, ну, раз в год, да, там, ну, пару раз ходить в год. Ну сколько там, ну максимум, я не знаю, максимум 14 дней в году ее там топить, да, ну, даже вот без перерыва. Я думаю, далеко не на 3 года ее хватит. Вот. Значит, сейчас я ее достану, покажу. Я тут газеты расстелю специально, потому что я ее не чистил, как я уже сказал. Об этом ранее не доставал ее, то есть как с похода она была. Вот такая вот печулька. Довольно-таки добротно она собрана. Мне очень нравится, миленько, красиво. Вот, значит, идет она, стандарт у нее, комплектации идут 2 экрана защитных, съемных, боковых, и, значит, несъемные с торца. Вот, вот он с торца, и на дне. Вот, тоже несъемный. Значит, скажу мою лично как бы ошибку. Когда мы ставили палатку, значит, палатка была у нас обычная армейская, брезентовая, ну, как площадь палатки, вот такая же ткань. Вот, у нас было трое. Значит, скажу так, не досмотрел то, что надо было выкопать ямку. Вот, небольшую ямку, чтобы поставить печку, ну, соответственно, с ее родными ножками в эту ямку. Потому что печка, любая печка, она не нагреет ниже своего роста. Вот. А как раз человек лежит как раз ниже печки этой. То есть, ну, несмотря на коврики, спальники, все равно, конечно, ну, ощущается холод. Хотя холода особого такого не было. Вот. Я живу в Волгоградской области. Было, если я не ошибаюсь, что-то до -5, по-моему. Вот, на следующий день вообще дождь пошел. Но, тем не менее, как бы. Значит, по заявленным характеристикам, вроде как
вот в паспорте, если я не ошибаюсь, значит, до 6 часов будет обогревать печка. Вот. Может быть, но мы ее всегда держали в так называемом турборежиме. Может, я его так назвал. То есть поддув открывается полностью, либо вот этот стакан, да, вынимается, посыпалось все. Вот, либо он полностью снимался, либо чуть-чуть прям накрывался, вот прям чуть-чуть, и все. И вот в таком турборежиме она все время у нас работала. Значит, тепла, дров хватало с полной закладкой на 3 часа где-то. Это максимально. 3 часа, вот. Первый день мы, значит, дежурили, вот, каждые 3 часа там просыпались. Вот. Потом на следующий день как бы забили на это, спали как убитые, лень было кому-то, ну, каждому вставать. Поэтому, короче, забили на это дело, засыпали в тепле, а просыпались уже, соответственно, холодно было. Вот. Готовили на ней пищу. Конечно, будет, ну, относительно медленно. Что тут говорить, на печке котелок будет долго и вода закипать. Ну, опять же, все это относительно. Вот, значит, по мне, ну, опять же, минус. Вот, значит, открывание вот самой вот этой крышки, вот, да, доступ к печи, был немного, не всегда, как бы, слажен, не всегда удавалось ее нормально открыть. То есть, да, вот, ну, как бы стараешься прямо ее закрыть, а не всегда получается. То есть бывает немножко набок, и она потом, ну, соответственно, конечно, расширяется металл при нагреве, и ее сложно снять. То есть я ее прям сильно до конца не закрывал. Но, тем не менее, как бы дым ничего оттуда не шел, и как бы все герметично. Вот. И, значит, по поводу самих трубок, заявлено, значит, дымоход и саму печь чистить каждые 10 часов использования, да. Мы ее почистили, точнее, мы ее вообще не чистили. Я ее уже, когда мы ее разбирали, вот, я стал снимать всю трубу с нее, было вот это на гаре, или гаре, как правильно назвать. Короче, ну там, я не знаю, там, может, с 2 моих пальца был как бы свободный проход, да, все остальное было в этой гаре. Вот. Саму печку, конечно, я очистил во время похода, то есть убирал золу с нее, вот, но дымоход я не прочищал. Вот. Собственно говоря, все, что я хотел сказать. Печка мне очень понравилась. Вот. Покажу, значит, стекла. Сейчас я барашки откручу, покажу. Тоже заявлено, значит, производителем, говоря, после каждого использования протирать стекла. Ну, так как я один раз ей пользовался, я их не протирал. Вот, вру. Протирал после первой ночи. Вот. Ну, конечно, когда она остыла. Вот. Но все равно, как бы, вот это черное все остается. Понятно, потом, придя домой, все это можно снять, это все снимается. Я так понимаю, стоя с внутренней стороны, стекло вынимается, моется, вставляется заново, и потом радуешься и теплишься мыслями и теплом этой печки. Вот. Вес у нее вместе с трубами, с коробкой, имеется в виду с чехлом, 8 килограмм. Я могу сказать, это ни много ни мало, но вполне приемлемо для такой классной печки. Спасибо всем за внимание. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи!